О, ну наконец-то мы в радужном мире! И он просто потрясающий! А вот и радуга, игра семи цвета. Это радуга! Радуга? Ты радуга? Привет, крошка! Я твоя главная поклонница! Тогда давай устроим праздник и споем вместе. Помнишь мою любимую песню? Ту самую? Не может быть, я не верю. Ладно. Я прошу мне, улыбнись, своим цветом поделись, желание исполни, мир красками наполни. Твои чувства, твои мысли, твои действия, мечты. Я это все люблю, ведь это ты. Такие чудесные! В красный, оранжевый и желтый, зеленый, в голубой и синий, фиолетовый мир влюбленный. Ты прекрасная, сияешь красотой. Ты прекрасная, своим сердцем и душой. Мы об этом громко, гордо, мы с тобой помни твердо. Спасибо, спасибо вам! Это было как в сказке! Всегда рада, дорогая! Эй! Что происходит? Мы хотим поставить большой финальный танец для мюзикла! Вот только все двигаются по-своему! Нам надо соединить все движения в один танец, или финал нашего мюзикла будет сорван! Как думаете, мы сможем помочь им поставить танец? Да! Ладно. Давайте-ка посмотрим. А вы танцуйте с нами. Я люблю кружиться. А я прыгать. Трык-скок. А я буду делать ча-ча-ча. А я буду скользить. Вы потрясающе двигаетесь. Давайте придумаем порядок. Тогда у нас и получится танец. Порядок, конечно. Начнем с партии ведерка. Класс. Какие движения были у ведерка? Прыг-скок. О, точно, прыг-скок. Давайте вместе. Прыг-скок. Неплохо. Блестяще! А теперь добавим партию мистера Соли. О, ладно. А какие движения были у мистера Соль? Ча-ча-ча! Ах, да! Ча-ча-ча! А теперь повторим все вместе. Готовы? Поехали! Прыг-скок! Ча-ча-ча! Это магия танца! А теперь вступает душистик. Здорово! А закончим твоим движением, семицветка. Классная идея! Великолепно! Круто! Оу, ладно. Что нужно сделать вместе с душистиком и семицветкой? Скользить и покружиться! Точно! Скользить и покружиться! Ладно, ладно, а теперь соберем все движения вместе. Готовы? Итак, танцуем! Поехали! Прыг-скок, ча-ча-ча, скользи, покружи! Прыг-скок, ча-ча-ча, скользи, покружи! Вы просто выдающиеся танцоры! Этот танец сделает финал мюзикла потрясающе незабываемым! Спасибо! По дороге спокойно дойти я могу, но я через лес корзинкою вкусняшек бегу. Домик бабушки.
Итак, итак, сейчас ваш выход. Давайте наденем костюм волка. Так. Не забудьте это. Классно выглядите. Не волнуйтесь, спойте так же, как и на репетиции, а я буду рядом, если будет нужна помощь. Скоро вы вернетесь сюда настоящими звездами. А, я так горд. Давайте. Это весело. Жду вас здесь. Глаза большие у тебя. Да, тебя лучше вижу я. Большие уши у тебя. И съедать все вкусняшки. Лучше поделиться. Корзинка с виду так мала, но вкусняшек для всех хватит сполна. Да! О, ну а теперь наш финальный танец. Блестяще! Волшебный плащ, крепость из одеяла и картина моего города с моей подругой Семицветкой. У нас тоже для тебя картина. Такая классная, спасибо. Осталась последняя вещь. Шустрик! Мой плюшевый помощник. Он мягкий и самый лучший. Его нет. Я думала, он в одной из коробок. Видимо, я случайно оставил его где-то. Забыл в старом городе. Я не смогу заснуть без Шустрика. Не знаю, что и делать. Пушистик очень расстроился из-за того, что потерял своего зайчонка. И как же нам ему теперь помочь? О! Булька вжухнула в картину города, где жил Пушистик! Возможно, мы найдем игрушку Пушистика в его прежнем районе. Идем! Вжух скорей, вперед за ней! Ух ты! Ого! А это и правда большой город! О, и как же нам найти Шустрика? Эй! Возможно, кто-то из этих щенков – подруга Пушистика. Она бы смогла помочь. А вы... Вы помните, какого она цвета? Радужная! О, ну, конечно! Она же семицветка! Ла-ла-ла! Извини. Привет! Тебя зовут Семицветка? Семицветка, это я, вот песенка моя, ла-ла-ла-ла. Вы хотели автограф? Я? Нет, вообще-то нам нужна помощь. Мы новые соседи Пушистика. Пушистика? Я очень по нему скучаю. Как он? Не очень хорошо. Он потерял своего зайчонка Шустрика, и мы хотим найти его. Ты знаешь, как он выглядит? О, да! Шустрик любимого цвета Пушистика. Может, он забыл его в любимом магазине? В любимом магазине? Спасибо, Семицветка! Рада помочь! Ла-ла-ла! Оу! Какой тут, по-вашему, любимый магазин Пушистика? Магазин красок? Магазин магии? Или обувной магазин? Магазин магии! Магазин магии! Ведь магия – любимое занятие Пушистика!
Ну и где же ты, шустрик? Может быть, тут есть коробка находок? Коробка находок! Магия! Кто же из них шустрик? Красный зайчик! Конечно! Этот зайчик любимого цвета пушистика! Красного! Так значит, это шустрик! Мы его нашли! Да! Спасибо вам! Пушистик будет прыгать от счастья! Да, Булька? Вот и я! Меня кто-то звал? Сюрприз! Ух ты! Что это такое? Праздник в твою честь! Ура! Здравствуй, новый наш сосед! Шлем тебе от нас привет! Здравствуй, новый наш сосед! Шлем тебе от нас привет! Ты видишь здесь повсюду твой красный цвет любимый, и даже кексы с любимой малиной. Сейчас покажем фокус, мы хотим, чтобы удивился ты. Абракадабра, шустрик появился! Здравствуй, новый наш сосед! Шлем тебе от нас привет! Это радость, это свет! Шлем тебе от нас привет! Ух ты! Вы помогли мне почувствовать себя как дома! Спасибо вам всем! А-а-а.